Всем привет! В этом видео я вам покажу разные моменты с нашими животными. Покажу Рыжика, еще котов других. А вот это Мася и проектор. Мася очень любит его смотреть. Тут Мася играет с ниточками. Давай спокойно, без паники, еще раз. Найдем. Ишь ты, безбилетник. Какая наглость. И, похоже, никто не заметил. Люди перестали смотреть по сторонам. Друг на друга. На голубя, что проехал зайцем. Вот сейчас будет Локи. И я еще летом монтировала видео, там наши животные с озвучкой. Всем привет! В этом видео я вам покажу наших котов с озвучкой. Наше видео начнется с Бенни. Всем привет, я хочу кушать. Дай покушать. Я голодный. Как вкусно. Ням-ням. О, у меня еще корминка на полу есть. Ням. Как вкусно. Нереально просто. Хочу еще. Стоп. Ты меня снимаешь? Ну вообще. Ты меня уже достала со своими видосиками. Я уже прячусь от тебя по дивану, ты меня все равно снимаешь. Сейчас будут Соня и Снежок. Давай, Снежочек, сейчас я тебя помою. Чего ты так смотришь на меня? Просто промыла Снежка. Он уже сам не в состоянии промыться. Не трогай меня, Локи. Меня нельзя трогать. Еще подойди ко мне. За что мне такая Я тебе жизнь? глаза выдеру. Не приближайся ко мне. Господи, просто хочу поиграть домой. Не приближайся. Не, ну ты посмотри. До сих пор смотришь. Я приду домой. Ты меня не трогай. Волосатая собака. Слушай, я не буду с тобой играть. Я уйду. Вот такое получилось видео, и всем пока. Сейчас еще будет видео с Локи, где он кушает мороженое. И тут опять музыка на заднем фоне. Подожди, трохи, да?